Сразу маленький новый не хочешь, чтобы не течет, Русский школьник, который на мгновение стал богатым. Автобус. Маршрут номер два. Хорошо, хорошо. Восемь. Ладно, ладно. Два. Два? Я же тебя нормально воспитывала. Мама. Глючится, наверное. Не мама. Двенадцать, говоришь? Молодец, пойдем я тебе мороженое куплю. Хорошая, да, конечно, хорошо. а вот в прошлом виде не то, что сейчас. А давайте перенесемся немного в прошлое. Тема нашего первого конкурса. Вот мы какие. На да что тут говорить? Итак, Сирина. Прости, еще, Ребята, да. вы теряете признаться. Признавайся. Ну, в общем, понимаешь, в третьем классе. Что? Ну, как это И какое же произведение? Сами догадаетесь. На чем я остановилась? На том, что я не могу придумать положение, в котором жизнь не могла бы быть мучением. А чего же не потушить свечу, когда смотреть больше не нужно? туда, на самую середину. я накажу его и избавлюсь от всех, и от себя. Аня, падай, мы должны тебя сотонить. Я не могу. У меня такое красивое платье. Падай, Аня. А это не больно? Аня, мы повесть. Откуда нам знать? Ложись. Я не хочу умирать. Аня, в книге написано